Это колокольчик скученный. Если у вас колокольчик скученный растет вот таким островом, он очень сильно расползается, то его можно поливать только по листьям. Посмотрите, он просто высох сегодня. Давно не было дождей, и листики легли. А поскольку жарило солнце, то я не могла раньше его полить. Сейчас уже после 18 часов. Вот сейчас я его полила. Я надеюсь, он живет. У нас была суша. Сильная земля прям. Сухая была, как камень. Сейчас ливень пошел. Я мою клумбу ту под забором еще не успела сделать. О, велосипедисты едут под дождем. Далеко им ехать. Здесь небо кажется чистым, но с другой стороны дома серая темная туча. Магнолия моя четвертая зацвела. Ирисы миниатюрные, бордюрные, цветут. А колокольчик скученный я тогда прилила еще с удобрением. И сегодня у нас пасмурная погода. Вчера и сегодня дождь был. Смотрите, как красиво. Оживился колокольчик. А здесь он будет цвести.